древнейших времен людей завораживал образ орла. Величавая птица представлялась символом небесной солнечной силы, посланцем богов. С глубокой древности фигурки орлов являлись оберегами. Считалось, что они придавали силу, мужество и прозорливость их владельцам. Древние мастера изображали орлов гораздо чаще, чем других птиц и животных. 3000 лет назад на скале был высечен герб хеттских царей – двуглавый орел. Шли столетия. Двуглавый орел, как символ высшей власти, перемещался от царства к царству и, совершив полный загадок, непревзойденный по длительности полет во времени, стал государственным гербом России. Так замкнулась глубинная историческая связь, идущая от древних цивилизаций. Герой нашего фильма – орел-могильник или императорский, как называется он в Европе, или белоголовый, как зовут его в Прибайкалье, является природным прообразом всех гербовых орлов. И этот знаменитый орел занесен на страницы красных книг. Еще 2-3 десятилетия назад могильники встречались в Прибайкалье чаще любых других орлов. Сейчас ситуация изменилась. С иркутским орнитологом Виталием Рябцевым мы объезжаем прибайкальские лесостепи гнездо за гнездом. Некоторые из них существуют многие десятки лет. Все они пусты. Здесь многолетнюю постройку сорвал с дерева ураган. Они нередки в этих краях. Другие гнезда в полном порядке, но и они пусты. Находим первое жилое гнездо. В нем поселился балобан. Этот сокол сам плохой строитель. Он занимает чужие гнезда, предпочитая оставленные орлом могильник. Балобан – очень редкая птица, однако мы нашли его раньше белоголового орла. Но где же могильник? Наконец-то! Вот гнездо, а в нем орлица, насиживающая кладку. Но приближаться к гнезду мы не будем. В мае еще очень холодно, и если напугать орлицу, она может слететь и долго не возвращаться. Яйца остынут, и нерожденные птенцы погибнут. Мы уходим. И возвращаемся в июне, когда птенцы уже вылупились. Для нас важная задача разместить оператора так, чтобы орлы его не видели. А спрятаться негде. Мы устанавливаем камеру слежения на дерево в 40 метрах от гнезда. Не такое уж легкое дело поднять камеру на вершину, не наделав при этом лишнего шума. Движения неторопливы и пластичны. Мы очень осторожны, ведь речь идет о жизни птенцов.
Теперь мы не помешаем орлиной семейной жизни. Сейчас пуховичкам примерно 15-20 дней. Орлицу беспокоит любой шорох. Орлы заботливые родители. Они выкармливают птенцов маленькими кусочками очищенного от шерсти или перьев нежного мяса. Самец и самка внешне очень похожи. Издали их трудно различить. Создается впечатление, что к гнезду подлетает одна и та же птица. Может показаться, что все заботы лежат на плечах только матери. Однако это не так. Отец в полной мере участвует в воспитании потомства. Пока один родитель кормит, другой охотится или несет сторожевую вахту. Мы наблюдаем за семейством белоголового орла 3 месяца, но ни разу не видели, чтобы они садились на гнездо одновременно. В гнезде 3 птенца. Такое увидишь нечасто. Обычно пара выращивает 1-2. Прокормить 3 маленьких пуховичков не проблема. Но птенцы быстро растут, и с ними растет их аппетит. А охота не всегда бывает удачной. Основной корм – суслики, а может быть птица, заяц или вообще любая живность, которую орел в состоянии унести. Орлица кормит птенцов поочередно. Сначала старшего, затем среднего и, наконец, младшего. Естественно, младшему птенцу более всего угрожает недоедание. Его шансы выжить много меньше, чем у старших братьев. Чтобы ночью не замерзнуть, спать надо на сытый желудок. Поэтому орлята ужинают поздно. Самый маленький пуховичок еще не наелся. Пытается перехватить корм из клюва брата. Жизнь орлиной семьи проста. Целый день взрослые птицы ловят добычу, а птенцы едят, едят, едят. Доживут ли все 3 орленка до подъема на крыло? В начале лета все в природе заняты воспитанием потомства. В гнезде у балобана такие же пуховички, как у наших героев. На берегу в колонии серых цапель птенцы только-только вылупляются из яиц. Пара огорей уже ведет своих гусят к воде.
У махноногого курганика дети уже оперились и готовы к первому полету. Забавные сапсанята бурно выражают свое недовольство тому, кто их потревожил. Гнездо сапсанов устроено прямо на земле. Оно легко доступно. Тем не менее, популяция соколов не уменьшилась. Белоголовый орел строит гнезда на вершинах высоких деревьев. Однако за 20 последних лет в Прибайкалье из 200 пар осталось лишь 30. Почему их численность так сильно сократилась? По-прежнему привольны прибайкальские степи, не стало меньше основной добычи длиннохвостого суслика. Среда обитания могильника не претерпела катастрофических изменений. Что же происходит с байкальским императорским орлом? Может быть, в последние годы он подвергся усиленному преследованию со стороны сибиряков? А у нас орлы здесь священная птица. Никому не разрешаем даже к гнезду подъезжать. Увидим, что там кто-то ягоды собирает, стараемся, чтобы не подъезжали. Говорим, что не подходили. Священная птица орел. Не надо ее. Плохо будет. Кто его пуганет или застрелит, тем более убьет. У нас вообще же не положено, честно говоря, если про священных птиц что-нибудь лишнее болтать. Если не знаешь, лучше не надо говорить. Что видел, я вот то и рассказываю. Видел я, как они за зайцем охотились по кустам. Раз, как догоняет заяц на живот и легает задними лапами. Орел мажет, видать, промахивается и это обратно взлетает, и обратно падает. Ну так до леса, но тогда зайцу повезло, не поймали они. Тенчики, да? Да. Ну все, живите спокойно. Детишек побольше нам, да? Однажды отец Ольхонский сидел у себя во дворце на мысе Бурхан, окруженный челядью. Вдруг с неба из-за туч упал черный коршун. Перевернувшись, он стал тангутским шаманом, одетый в тангутскую одежду. И, поклонившись ему, этот шаман сказал так: «О, владыка хан Хотабабе, там, на юге, на землях Монголистана, Тибета и Тангута, повсюду распространяется желтая вера». Но отец Ольхонский не поверил. Трем сыновьям сказал: «Летите и удостоверьтесь, насколько правдивы слова чужестранца». Трое сыновей, перевернувшись, стали орлами. Долго они летели, и вдруг они увидели падаль. И, съев это мясо, они осквернились и обратно в людей не смогли превращаться. Так орлы являются сыновьями отца Ольхонского, хан Хотабабе. Удивительно, но через века до наших дней обряд жертвоприношения. Грозному ольхонскому Эжину, духу хозяина, приносит в жертву баран, его жене утку, а сыну белоголовому орлу зайца. Обряд считается тайным и совершается семьями, по преданиям, ведущими свой род от орлов. Прежде чем жертвоприношение приносить, идут к орлиному гнезду, чтобы взять перо. Перья брали те, которые, птицу если уронила, это перо берут, помолятся и идут уже
на основной молебен. Как бы через орла связывались земные и небесные. Здесь было очень много орлов. И даже детям давали имя в честь орла. А почему они исчезают, вот это для нас неизвестно. «20 лет назад на Байкальском острове Ольхон обитало 4 пары беркутов и 9 пар могильников. Уже несколько лет как опустело последнее гнездо белоголового орла, а беркуты живут до сих пор. В этом году у них один птенец. Какой он большой! Конечно, у него же нет братьев-конкурентов. Оба родителя кормят его одного. Птенцу уже более 70 дней. Скоро он совершит свой первый полет, а пока тренирует крылья. Скучно сидеть одному, и, как всякий ребенок, он придумывает себе развлечения. Очень интересно наблюдать, как падают кусочки коры. Беркуты зимуют на Байкале или улетают на юг не очень далеко, а вот могильники совершают дальнюю миграцию. Белоголовому орлу на Байкале до сих пор поклоняются и не преследуют, значит, причиной его исчезновения не здесь. Одно из наиболее вероятных объяснений – орлы гибнут во время зимовок. Ответить на вопрос, где находятся эти зимовки, помогли современные технологии. В 1998 году на 4 молодых орлов были прикреплены спутниковые радиопередатчики, предоставленные Японским обществом защиты диких птиц. Все орлята мигрировали поодиночке. Один погиб где-то во внутренней Монголии. 3 пролетели более 4000 километров через горы и пустыни до плато Юнань, расположенного на юго-западе Китая и приграничья Камбоджи и Таиланда. Как протекает жизнь в найденных нами гнездах? Конец июля. Гнездо с 2 птенцами в Балаганской лесостепи. Орел приносит новую добычу – молодую даурскую галку. И забирает утратившего свежесть недоеденного суслика. Кстати, орлы не едят падаль, а только свежее мясо. Русское неблагозвучное название «могильник» не имеет какого-либо биологического или исторического обоснования. Поэтому российские орнитологи намерены заменить его на общеевропейское «императорский».
или солнечный, что соответствует его латинскому имени. Для долгих полетов орлам необходимо уметь ловить ветер. Учатся они этому еще в гнезде. Здесь все в полном порядке. Но все ли хорошо у пары, вскармливающей 3 птенцов? Хватило ли корма для младшего? К счастью, хватило. Птенцам уже 60 дней. Все примерно одного размера, почти полностью оперены. Очередность кормления соблюдается по-прежнему. Сразу видно старшенький. Растопырив крылья, он закрывает ими принесенного матерью суслика. Братья достаточно сильны, и зевать не приходится. Ведь стоит отвлечься, и добыча у среднего. А что же младшенький? А младший не промах. Ему с самого рождения приходилось бороться за каждый кусочек мяса, как за свою жизнь. И, возможно, теперь его шансы на выживание хоть немного, но выше, чем у братьев. Все сыты. Этим летом численность сусликов позволила орлам выкормить всех 3 птенцов. С начала насиживания яиц и до самого вылета орлят родители регулярно приносят на гнездо свежие ветви. Делается это в санитарно-гигиенических целях. Зелень дезинфицирует жилище орлов, а также является строительным материалом. Орлята уже наелись, но мать раз за разом ласково уговаривает их съесть еще кусочек, приучая птенцов к бережливости. Ведь добыча достается взрослым так трудно. Нельзя допустить, чтобы она пропадала напрасно. Не будем им мешать, просто понаблюдаем за этими величественными птицами.
Все кровно взаимосвязано в этой жизненной цепи. У бурят, коренных обитателей Прибайкалья, считается, что на Ольхоне живет царь-орел. Здесь живет поверье, что орел не только понимает человеческую речь, но и наделен магической силой. Без его ведома не возникает ни одна семейная пара. Доброе отношение к орлам воспитывается с детства. Так здесь жили всегда. В середине августа все птенцы встанут на крыло и в конце сентября полетят на юг. Вместе с тысячами конюков, коршунов, ястребов орлы проследуют вдоль скалистых берегов Байкала. Преодолеют горы и пустыни Монголии. Долетят до азиатских субтропиков. Что будет с ними зимой на далеком юге? Вернутся ли они весной на Байкал?